Сегодня у нас уже 4-й день, как я ничего не зарабатываю с площадки Авито. Сегодня у нас положительные новости. Это целых 7 просмотров на 12 часов дня по Новосибирску. По 4 объявлениям у нас всего 5 просмотров, ни одного контакта, но Авито нам предложил скидку на услуги продвижения, которой мы обязательно воспользуемся в самое ближайшее время. Также возобновили объявления по услугам электрика и работаем дальше. Одна заявка успешная от Тимура, где ему нужно было собрать компьютер. Также еще одна заявка на обслуживание ноутбука, которая сегодня будет выполнена после 21:00. И также на завтра уже договорился с человеком на диагностику его системника. Пишите в комментариях, как у вас с заявками на Авито. Ну и всем хорошего дня.